субботу в Самарской области пасмурно, пройдет дождь, 7-9 градусов тепла днем, ночью 5-7 выше 0, ветер северный 1-3 метра в секунду. В Сызрани пасмурное небо, дождь, днем плюс 9, ночью плюс 7 градусов, северный ветер 2 метра в секунду. В Тольятти тучи и дождь, днем 9 с плюсом, ночью 6 выше 0, северный ветер 1 метр в секунду. В Самаре пасмурно и дождь, днем плюс 8, ночью 6 с плюсом, западный ветер 1 метр в секунду, атмосферное давление 754 миллиметра ртутного столба. Влажность воздуха 74%, геомагнитное поле слабо возмущенное. Прогноз погоды предоставлен погодным порталом kismeteo.ru.